Сейчас назовите мне женское имя, которое вам не нравится. Катя. Катя? А назовите имя, которое наоборот нравится, кроме Гульнария. Диана. Первое Д? Диана? Диана. А теперь, Гульнария, я прошу вас закрыть глаза, закройте глаза. И силой воображения подумайте о том, что вы находитесь в пещере. Мимикой своего лица дайте мне понять, получается у вас или нет. Пускай это будет необычная пещера, эта пещера имеет узкий вход. Вход обезопасен огнем. Возле входа в пещеру горит костер. Дым от огня уходит на улицу, а пещера оберегается таким способом от хищников, от злых духов, от черной энергии. Ты легко и безопасно проходишь сквозь костер в эту пещеру. И вот абсолютно безопасно проходишь через костер и лежишь в этой пещере. В пещере сухо, комфортно, тепло, а ты отдыхаешь. Когда услышишь щелчок, в этой пещере появится такая дородная тетка. Ее буду звать Катя. Эта тетка такая дородная, сильная, она немножко туповата и все же очень-очень предана тебе. Вот эта Катя больше всего на свете любит полить костер. Катя будет твоим служителем. Она будет служить тебе и полить костер, чтобы ты была полностью в безопасности и абсолютно свободно. За костром будет смотреть Катя. И чтобы эта тетка поняла, какие нужно выполнять инструкции, когда услышишь щелчок, на время ты будешь Катей. Щелчок. Здравствуйте. А как вас зовут? Катя. Катя. Ваша задача полить костер. Вот Гульнария очень хорошая хозяйка, любит вас, заботится о вас. А ваша задача выполнять мелкие поручения, полить костер. Вам понятна ваша функция? Да. Когда услышишь щелчок, имя вернется, ты будешь опять Гульнария, щелчок, имя вернулось. А вот смотри, Катя приступила к обязательствам с таким рвением, удовольствием, следит за костром, чтобы костер навсегда защищал тебя. Когда услышишь щелчок, в этой пещере появится очень красивая, ухоженная женщина. Она будет в таком деловом костюме. А ты еще удивишься, откуда у нее такие красивые белые воротнички в пещере. Эту девушку, женщину, буду звать Диана. И вот щелчок, вот Диана. Диана – это администратор, который будет следить за работой Кати, чтобы ты, Гульнария, была в полном комфорте. И чтобы Диана правильно поняла, какие функции ей нужно выполнять, когда услышишь щелчок, ты на время будешь Диана. Щелчок. Здравствуйте. А как вас зовут? Диана. Диана, вы поняли, что вам нужно делать? Вам нужно контролировать работу Кати контролировать. И давать советы Гульнарии. Улучшать ее интуицию, гармонизировать спокойствие, стабилизировать нервную систему. Вы понимаете? Да. Умница, вы большой специалист, вы большая молодец. Приступайте к работе. Когда услышишь щелчок, имя вернется, щелчок, имя вернулось. Лежишь в своей пещере и наблюдаешь, как Катя следит за костром, как Диана дает четкие указания, как правильно работать. А ты в полной безопасности лежишь и знаешь, что костер очищает твой жизненный путь навсегда, расчищает тьму, а ты лежишь, и тебе хорошо. И ты в полной безопасности можешь расслабиться и заснуть. И вот ты спишь в своей пещере безопасности, спишь, и тебе снится сон. Тебе снится сон, что идет лечебный сеанс. Лечебный сеанс, цель которого – регенерация клеток с целью полного возвращения здоровья и избавления от любой формы рака.